Доброго времени суток, часов и минуток. Вот и закончился очередной год. Закрыта еще одна глава, страница нашей жизни. И теперь мы открыли уже новую страницу в наступившем новом году. Начинается наша новая жизнь. Все зависит от нас, от наших принятых и непринятых решений, от наших действий, потому что мы сами можем корректировать свою судьбу, исправлять. Сегодня расклад называется «Ветер перемен». Посмотрим, сначала посмотрим вас, потом посмотрим, что у вас в жизни происходит, это будет сигнификация. Затем посмотрим, что нам год грядущий приготовил, какой ветер перемен, куда он дует. Смотрим вас. Кто вы? Какая вы? Яркая, свободная, независимая, интересная личность, мудрая женщина. Женщина, которая научилась себя любить, ценить, нашла опору в себе. Но несмотря на это, она не разучилась мечтать, любить, желать, радоваться жизни. Женщина, которая выглядит моложе своего возраста, но у которой был большой жизненный опыт, несмотря, неважно, сколько вам лет, какого возраста. Жизнь была легкой, нелегкой, сложной. Все в жизни приходилось добиваться самой, принимать много решений. Ну, женщина, которая поняла, что в жизни нужно над всем работать. Над собой в первую очередь, над отношениями, над работой, над всем. Все в жизни, над всем нужно работать. Для того, чтобы что-то менять, что-то делать, куда-то двигаться, надо над всем работать. И это касается всего в жизни. Работы, финансы, отношений. Это касается всего. И она такая умница, красавица, которая постоянно чему-то учится, развивается, растет, двигается вперед, не стоит на месте. И женщина, которая умеет ответить словом, поставить на место. Женщина, которая себя любит, ценит, уважает, заботится о себе. И, конечно, многих держит на расстоянии. Многим она кажется странной, непонятной. Нет мира сего, но у женщины есть свое мнение, и она его придерживается и живет по принципу, по своим принципам и законам. Но это нормально, потому что жизнь была нелегкая, она много чего поняла и научилась, осознала и оценила, что происходит в вашей жизни или происходило. Ну вот, как я и сказала, женщина наконец-то научилась ставить точку. Не многоточие, не запятые, не тире, а точку. Она научилась уходить от тех, с кем она больше, тем ей тяжело, сложно. Оставлять позади то, что когда-то было дорого. Она поняла свою ценность, свою важность и перестала тратить время на тех, кто не видит, не сознает ее ценность. Вот она как раз к концу года завершила все, убрала ненужные жизни, вещи, людей, избавилась от груза. И теперь она пошла в новый путь. Чистая, открытая, уверена в себе. Она знает, что все, что не делается, все к лучшему. Когда она
избавилась от ненужного в своей жизни, она осознала, вообще осознала, что она и есть ценный, ресурсный человек, женщина. И все, что не делается к лучшему. И что иногда потери, не все потери являются потерями, некоторые являются избавлением. И она пошла вперед в новую жизнь. Она научилась открывать новые страницы и двигаться дальше одна. И одиночество ее не пугает, она знает, она наоборот себя наполняется. В одиночестве умеет себя наполнять. Потому что люди, которые осознают это, понимают, что им одним не скучно, они наоборот там восстанавливаются, наполняются ресурсом, они занимаются то, что им нравится, то, что их наполняет. Потому что на самом деле мы всю жизнь всегда остаемся одни. И рассчитывать мы можем только на себя самих, не на кого-то. И вытащить из ямы мы можем себя сами. Спасение утопающих, дело рук утопающих, самих утопающих. Измените тавтологию. Так что женщина как завершила все, что ей мешало, и двинулась в новый путь. Она открыта новым приключениям. Она вообще любит все новое, ей все интересно, ей все нравится. Она любит быть в одиночестве, но также она умеет общаться с людьми, умеет разговаривать, умеет договариваться. Так, ну смотрим энергии года. Куда же ветер перемен дует? Ну, год будет яркий, насыщенный, интересный. Много событий будет происходить в жизни у женщины. Будет много выборов, будет много возможностей. И она будет много чего делать, достигать. И энергии у нее будет хватать. Естественно, будет много искушений, соблазнов, преград, падений, взлетов. Но это есть у каждого человека в жизни, у многих происходит. И зато это нам помогает быть сильнее, двигаться вперед, расти, развиваться, не стоять на месте. Выход из зоны комфорта всегда нас делает сильнее. Хотя наш мозг, наш ум пытается нас остановить. И в этом уже году он уже наступил. У женщины, скорее всего, она наконец-то встретит свою настоящую любовь. Ту самую, которая дает сразу жизни. Потому что она уже более осознанная, мудрая. Она знает, чего хочет. Она знает, какие цели у нее в жизни. Она идет медленно, но верно двигается к ним вперед. Так, а что же может помешать? Какие страхи у женщины могут быть? Так, сейчас выложим страхи. Страх того, что она может опять попасть в зависимость. Но это страх не новых чувств, ощущений, привязанности. Страх почувствовать старую боль. Но она уже стала другой. Поэтому, что не сломала, сделала ее сильнее. И поэтому она зря переживает, потому что она знает себе цену и знает, страх еще сам накручиваете себе сильно много. Много думаете. Потому что не так страшные ситуации, как мы сами их накручиваем себя. И страх потери времени впустую. И вот совет вам на то, что, чтобы не попасть опять в зависимость, надо больше заниматься собой, развиваться. Медитации, всякие разные упражнения, аффирмации. Больше быть в уединении, развиваться, заниматься своим внешним видом и вообще просто больше времени уделять себе и себя ставить на первое место. Потому что когда вы любите себя,
вас тоже любят и ценят окружающие. А страх-то не накручивать себя, потому и пробовать новое. Если не попробуешь, будешь жалеть об этом. А если попробуешь и не получится, попробуешь еще раз. Потому что все опыты приходят во время пробы и ошибок. Все мы ошибаемся. А время мы никогда не теряем зря, потому что нас всегда поддерживают близкие, родные люди. Просто мы не всегда это замечаем и не всегда это ценим. Поддержка всегда рядом с вами есть. Люди, которые вас поддержат, помогут, которые дадут вам веру в себя. Поддержка – это очень ценный и важный ресурс. Ну и смотрим. Ветер перемен. К чему идти? Надует этот ветер перемен. А к тому он приведет, этот ветер перемен, к тому, что вы наконец-то осознаете, что вы хозяйка своей жизни, что вы прошли хороший жизненный опыт и много чему научились. И теперь вы сами можете управлять своей жизнью, мыслями, действиями. Самое главное – научиться управлять своими эмоциями, держать под контролем себя. Теперь вы сами можете провоцировать многих на поступки, на действия. И вы теперь придете к тому, что осознаете, что вся ценность и ресурсность вас, и что у вас полно энергии, ресурсов, и что вы хозяйка своей жизни, что вы открываете, пишете книгу своей жизни сами и открываете все двери сами. Все заложено в вас. И вы придете к своей стабильности, самодостаточности, ресурсности, независимости, яркости, своей красоте и энергичности. И все у вас будет хорошо. Ну и совет вам. Совет состоит в том, что вы очень мудрая женщина, но, как я и сказала, должны контролировать свою силу и эмоции. Потому что ваши мечты, слова и действия, слова материальны, и вы можете использовать их против других. Но вы, как мудрая женщина, вы знаете, что нельзя силу никому ничего вредить, потому что все возвращается обратно. И силу нужно использовать только по мере необходимости. А вообще женщины все рождаются сильными, но просто не каждый это понимает и осознает. Некоторые просто, наверное, такую тактику ведут. А вы очень эмоциональная, хотя вы это все скрываете, закрытое. Но вы научитесь контролировать свои эмоции, силу, волю. Потому что сила, она бывает разная. Сила же не в жестокости, а в умении находить общий язык с другими людьми. Доброта всегда залог всего. И люди, и вы такой человек, который научитесь контролировать эту силу. И будете наполнены жить счастливой жизнью. Многие вам завидуют, многие вас не понимают, многие удивляются вам. Но нам даются трудности в жизни для того, чтобы мы становились лучше, чем были вчера. Не сравнивали себя с другими, а становились лучше, чем были вчера. Так что ветер перемен у вас хороший. Вы придете к своему, можно сказать, может и славе даже. У вас открывается, на самом деле у вас открывается новая жизнь. И если мы сами ничего не меняем в нашей жизни, то никакой ветер перемен не изменит. Все в наших руках. Мы хозяева своих жизней. Мы рисуем себя. Все события в нашей жизни зависят от нашего решения, наших принятых и непринятых решений. Поэтому мы можем управлять своей судьбой. Вот сегодня у нас такая история.
Спасибо за внимание.